Радио Манас. Манас FM'de özel röportaj. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Сыртта ызгардуу суук тууна карабастан, бирок биздин студиябыз абдан жаркырап жана жылуу атмосфера пайда болду. Себеп дегенде биздин студия Манас радиосунун студиясында Советтик Кыргызстандын балетинин артисти жана ошондой эле СССРдин эл артисти Айсулуу Асанбековна Токумбаева биздин студиябызда. Кош келиптирсиз деп айтайын. Сайын Манас радиосу динейчилери, дышардаки хаванын соогуктугуна рамен биздин студиялар ысынды дерсек янылмыйбыз, чүнкү биздин студияларыбызды айдынлатат ве сымсыжалык бир атмосферанын кайнагы улан кыргыз совет дөнөмүнүн бале санатчысы ве советтер бирлигинин дөнөмүндөгү халк санатчысы, бале санатчысы Айсулуу Токумбаева ханым биздин студияларыбызда. Кош келиңиз дейбиз. Айсулуу ханым, биз билебиз ки сиз бир узун сүрөдөр Түркияда ушу анда булунуусуңуз, Анкарада шейхинде. Бурда Кыргызстанда келимиңиздин амажын өрөнө билермиз. Менин 2 шубатта биздин театрыбызда юбилейим болочак. Онун үчүн шимди татил заманда келдим Кыргызстана. Театрда беклиёрум. Насыл кечечек? Ким истиёр, онларды чаарыёрум, келсинлер, баксынлар. Табики артык мен данс япмыйорум, факат яңы несил, яңы генч дансчылар, онлар бизге көрсөтөчөкләр, насыл дурумы биздин Кыргызстандын балесинин дурумы. Бакажаз мени да кутлаячаклар айданда. Şimdi sizin tabii ki Türkiye'deki bale sanatıyla Kırgızistan'daki bale sanatını karşılaştırma bir şansınız, imkanınız oldu mu? Ne diyebilirsiniz Türkiye bale sanatıyla ilgili? Sizin bir sanatçı olarak gözlemlediğiniz var mı? Ne zaman da 95. yılda ilk geldiğimde Türkiye'ye, o zaman da Hacettepe Üniversitesi'nin konservatuarında bale bölümünde Rusya'dan öğretmenler çalıştılar. Onlar 89. yılda geldiler Ankara'ya. Orada çalıştılar. Fakat yavaş yavaş onlar bıraktılar bu işi, döndüler Rusya'ya. Sonra benden istediler yardım istediler benden, olabilir Kırgızistan'dan bir öğretmenler gelebilirler. Onun için şimdi 4 öğretmenimiz herkes Kırgızistan'dan. Emgek sinirgen devlet sanatçısı Talant Osmanov orada şimdi öğretmenlik yapıyor. Onun eşi Gül çalışıyor. Kasım Tınıbekov çalışıyor. Mersin'de daha bir öğretmenimiz Kırgızistan'dan. Artık Kırgızlar yavaş yavaş oraya geçiyorlar. Çok güzel. Şimdi demek ki siz Türkiye'de öğretmenlik, eğiticilik yapıyorsunuz daha evet, çok. Evet, evet. Ders veriyorsunuz. Ders, klasik bale evet. Dersini veriyorum. Çok güzel. Şimdi 2 Şubat'ta sizin jübileniz varmış, bir töreniniz varmış. Ve size tabii ki şimdiki talebeler size bir sürpriz hazırlıyordur. Konser bu vesileyle değil mi? Size evet, bale okulunda bale okulunun choreografik okulunun müdürü Erik Latipov çok onun da istekli. O şimdi 2 gün öğrenciler beni karşılayacaklar okulda. Yarın 10:30'da sadece konuşma olacak. 1 Şubat'ta çocuklar
konser verecekler bana. Çok güzel. Onun için bu benim için... Bayağı bir yoğun bir program olacakmış. 1 ve 2 Şubat günleri. Evet, evet. Sayın dinleyicilerimiz, eğer siz bale sanatını seviyorsanız ve hayranı iseniz 1-2 Şubat günü bizim Bişkek'te bulunan Kırgız Opera ve... Yok, sadece 2 okulunda. Şubat'ta, 2 Şubat'ta sadece tiyatroda, bir Şubat'ta bu bale okulunda, bale okulunda, fakat orada sadece kapalı. Bir kapalı. Söyleşi olacak. Ama tamam, esas öğrenciler program... için. Esas program 2 Şubat'ta Opera ve Bale Tiyatrosu'nda olacak. Çok güzel. Peki Aysulu Hanım, siz Türk'ten bahsettiniz, Kırgız bale sanatından bahsettiniz. Oradaki bizim vatandaşlarımız orada da bayağı güzel dersler veriyormuş. Peki Rus bale sanatıyla şimdi bağlantınız nasıl bir seviyede? Oradaki sanatçılarla, oradaki şu andaki takip edebiliyor musunuz Türkiye'deyken? Şimdi çok yardımcı oluyor internet. İnternet aracılığıyla bağlarınız kopmadı. Evet, eski dostlarım da buluyorum internette. Mesela örnek olarak kiminle daha çok irtibat halindesiniz, kiminle bağlantılı? Ben Leningrad'da okurken Vaganova okulunda, orada Çuvaşya'dan benimle birlikte okuyan grup oldu, Çebaksar'dan. Şimdi birinle buluştum. Sonra burada çalışan bir kız, İra Kapeyka, o da artık onun oğlu. O burada, biz birlikte çalıştık ama o bizim doğdu Frunze'de, büyüdü burada, çalıştı. Önceden bitirdi bizim bale okulumuzdu. O zaman da müdürü oldu Gülbara Bakirovna. O onu hala hatırlıyor, yazıyor. Nasıl Kırgızistan'da çok özledim. Sonra o buradan gitti Çelyabinsk'e. Çelyabinsk'de çalıştı. Orada evlendi bir dansçıyla, Perm'den gelen, Çebaksara'da çalışan Muntagirov. Onunla evlendi. Şimdi onun oğlu Perm okulun bittikten sonra şimdi Premier Royal Ballet Londra'da. Şimdi derler ya, sanatta, kültürde sınır olmaz diye, ülke evet, olmaz diye. Evet. Nasıl bir herkes? Sonra bir gün oluyor, bale günü oluyor internette. Bir gün sabahtan akşama kadar farklı Balşoy Tiyatro'da gösteriyor, Royal Ballet gösteriyor, Kanada gösteriyor, Avustralya nasıl? Avustralya'ya kadar. Evet, onlar nasıl çalışıyorlar, sabahtan akşama kadar gösteriyorlar. Ben orada Londra'nın derslerini seyredirken orada bakıyorum, öğretmenlik yapan öğretmen, onun soyadını duyunca Olga Yevreyinova. Sonra hatırladım, ben Leningrad'da okurken ben onunla arkadaş oldum. Arkadaşlığınız. Evet, şimdi o orada, Londra'da. Bu İra Kapeyka'nın oğlu da premier orada. Çok güzel. Aysel Hoca, şimdi benim mesai arkadaşım Ayda Hanım da Rusça size soruları var, iletecek. Belki cevaplarsanız memnun oluruz. Уважаемые радиослушатели, хочу обрадовать вас, что сегодня у нас в студии радиостанции Манас Перезада Алгужева, наша ведущая, коллега, да, она организовала интервью с звездой, с примой. Легендой нашего кыргызского балета, народной артисткой как СССР, так и Киргизской СССР. А также она является, например, лауреатом международной премии имени Чингиза Айтматова, государственной премии Союза СССР, премии Ленинского комсомола Киргизии. Сегодня на студии. И прежде всего, я знаю, что ваши балеты, те, которые сохранились как в видеозаписях, которые сохранились в фотографиях, они составляют гордость нашего кыргызского искусства. Но мне интересен ваш первый шаг на сцену. Откуда у вас появился интерес к балету? Ой, это очень длинная история, и поэтому, если начать, откуда появилось мое стремление, не к балету, у меня стремление уже в утробе мамы началось, потому что моя мама
заслуженная артистка Киргизской ССР, оперная певица, основоположница нашего киргизского оперного искусства Мунжа Эркимбаева. И она вот вместе с кровью и плотью своей передала и мне, и Гульмире вот эту любовь к музыке, любовь к искусству. Она была сама очень неординарным, необыкновенным человеком, которая думала не сиюминутно, а она думала о будущем. И поэтому она нам всегда внушала, что мы должны нести культуру в народ, что мы должны получить хорошее образование. И многим очень наши родители, и мой папа, который был, возглавлял Союз журналистов Киргизской ССР, и был председателем комитета радиотелевидения почти 25 лет, но до этого возглавлял идеологию, был третьим секретарем ЦК Компартии Киргизии. Очень такие у него были заводилом пропаганды, агитации. И, но когда он был директором издательства, он привозил такие книги необыкновенные, которые нас приобщали к литературе, к поэзии, начиная с детства. Вот, например, книжка. У меня до сих пор перед глазами эта книжка. «Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик». Вот это там фотография. Мама читала, потом мама научила меня писать мое имя. Она говорила, твое имя начинается с буквы «А». Вот «А» – это начало алфавита. Угу. И вот так потихоньку меня научила читать, писать. Папе было некогда, потому что он был занят государственными делами. Но никогда он не был против того, чтобы нас развивать, чтобы мы были бы как носителями культуры, потому что он сам-то общался с такими великими писателями того времени. Mm-hmm. И это было общество действительно композиторов, тот же Малдыбаев. Я вот сейчас вот думаю, смотрите, сейчас театр носит имя Малдыбаева, а я маленьким ребенком бегала в их вот обществе, да, под ногами. Да. И мама говорила, слушай, что они говорят. Допустим, Институт искусств имени Бешеналиевой. А Бешеналиева – это фактически первые шаги. Мама очень много помогала. Вот как первые шаги всегда, они трудные. Mm-hmm. И она папе всегда говорила, он все-таки идеология была, это же искусство близкое. Она говорила, каждому нужна вот просто поддержка под локоть. Вот ты сделай эту поддержку, и они тогда раскроются. И Джумахматов, и Молдобасанов, с Чолпонбеком я фактически всю жизнь протанцевала прямо рука об руку. Мы фактически энергию друг другу. Он тоже был очень уникальный человек, и у него была энергетика сильная. И вот мы этой своей энергетикой вместе, выходя на сцену, мы заставляли зрителя полюбить балет. Угу. Вот это, конечно, большое имело значение. И поэтому, что говорить, как мои первые шаги, вот так вот в театр сначала я в утробе с мамой приходила, потом уже она приносила, это я везде повторяю, и потом уже... Когда случайно, но это опять-таки не случайно, каждая случайность – это закономерность. И вдруг приехал педагог из Ленинградского хореографического училища имени Ваганова и Марина Борисовна Страхова, которая в эвакуации находилась здесь, во Фрунзе. И она маму знала. И когда она меня сначала увидела в школе, и она мне сказала, девочка, иди сюда, ты хочешь поехать в Ленинград? Она не говорила балету. Она говорила, в Ленинград хочешь поехать? А мне очень хотелось куда-то улететь. Вот это вот было стремление увидеть мир. Хотя мама нам всегда с Гульмира, потом и Гульмира поехала учиться в Москву, я уехала в Ленинград. И мама всегда нам писала письма: «Привет из далекой солнечной Киргизии». Вы, вот, находясь вдали, должны впитать как губка все то, что вас учат, чему учат ваши педагоги, а потом это все нести культуру сюда, на родную землю. И педагог мой по музыке, она мне говорила, как же, Айсулу, когда ты станешь народной артисткой Советского Союза, я тогда вообще на нее глаза у меня вот так вот расширились, она уже это мне тогда... предвосхитила. И действительно, и говорит, поэтому ты должна вот все знать, и литературу,
и музыку, да. чтобы со сцены нести зрителям трогать души, струны их души, и по литературе, когда мы учили, душой исполненный полет. Так что... Да, в то время наше старшее поколение, бабушки, дедушки, родители разнонаправленно, не только, допустим, если вас отдали в балет, то вы должны, как вы сами сказали, и в классической музыке, и в художественном изобразительном искусстве разбирались. Действительно, со сцены, как вы говорите, ваша аура, да? И вот в нашем... Аида, еще если есть вопрос, если нет, то мы тогда закругляемся. Сайын динейджилерimiz, Манас радиосын динейджилери, bizim studiyalarımızda, Кыргыз Совет döneminde ve Sovetler Birliği döneminde ünlü halk balet sanatçısı Aysulu Tokumbayeva hanım bizim stüdyomuzda ve Aysulu hanım bizim dinleyicilerimizi bir iki dakikalık sizin dilekleriniz, arzularınız varsa alalım. Çok teşekkür ederim beni buraya çağırdığınız için. Ben çok heyecanlıyım. Ne zaman da Kırgızcere benim ayağım basıyor. Başlıyorum hemen hatırlamaya bu günlerde burada gençliğimde. Onun için size çok teşekkür ederim. Herkese başarılar bu yeni yılda. Daha yeni şeyler gelsinler hayatlarına. Çok güzel. Sizin, tabii ki sizin gibi insanlara doyum olmaz. Sizin daha hatıralarınız vardır, deneyimleriniz, tecrübeleriniz var. Bir daha sonra gelişinizde yine sizin Manas Radyosu'na, Manas Medya Manas'a bekliyoruz. Ve daha da başka konular üzerinde sohbet yaparız dedi ümidiyle. Teşekkür ederim. Уважаемые радиослушатели, хочу напомнить, что 2 февраля 2018 года в пятницу в 18 часов воочию Айсулу Токумбаева, нашу звезду, вы сможете увидеть на сцене театра оперы и балета имени Молдыбаева. Дело в том, что там будет проводиться юбилейный вечер выдающейся кыргызской балерины, лауреата международной премии имени Чингиза Айтматова, государственной премии Союза СССР, премии Ленинского комсомола Киргизии, народной артистки СССР, а также Киргизской СССР, и почтить ее искусство, сказать ее благодарность цветами, я не знаю, аплодисментами, как хотите. Прикоснуться, как вот сейчас я. Благодарю вас за то, что вы участвовали, и напоминаю нашим радиослушателям, что специальное интервью для нас провела Перизада Алгожаева, и у нас в студии была Айсулу Айсабековна Токумбаева. Спасибо большое, всего доброго. Вам спасибо. Вы кофе у вас остыло?